Всем привет! Готовим очень вкусный свекольный салат. Свеклу уже отварила и почистила. Картошку тоже сварила. Сейчас почищу. Вернемся. Добавляем соль. Картошка любит сливочное масло, но если вы не любите, можете не добавлять. Оставляем, чтобы остыло. А пока измельчим грецкий орех и натрем свеклу. Картошка у меня рассыпчатая, поэтому я добавляю еще сметану. Можно и майонез. В свеклу добавляем чеснок. Грецкий орех молотый. Я орех заранее замачивала, поэтому такие влажные. И майонез. Можно и сметану добавлять. Вместо майонеза можно сметану. Соль добавляем еще по вкусу. Дальше украшать можно по своему вкусу. Я украшаю оливками и микрозеленью.